То есть получается, что можно нагромоздить любых незаконных ограничений прав граждан, потом по этим ограничениям незаконно нагроможденным этой системой всех судить, а потом, когда эти незаконные ограничения будут снесены конституционно, верховно, либо любым другим судом, сказать, так это ж подождите, это же не имеет отношения. Но это, извините, юридический бред, нонсенс. Так да, просто связано с тем, давайте я закончу, я же вас не мы фактически, фактически говорим о том, что э, государство, Украины в лице Зеленского и его «танцелье», э, назовем его так, «слуг», так называемый, наградило нарушений прав граждан, которые прямо противоречат и декларации по э, всеобщим политическим правам и свободам ООН, и, и правилам ЕСПЧ, и э, декларациям по правам человека, законам Конституции Украины. В этой связи пооткрывали открывали тысячи уголовных дел против людей, которые пытались выехать из этого концлагеря. Потом суды, очевидно, будут отменять эти решения. давайте не будем прогнозировать, да? Давайте а я, я том, в контексте предъявленного обвинения. А нам говорят сейчас о том, что этот, ну, так это не будет